Моя супер находка с Вабрис. И он точно пригодится каждой девушке. И это невероятно стильный фен-стайлер в шоколадном цвете. Фен идет с ионизацией воздуха. Удобно, что у фена длинный шнур. В комплекте насадка браш для прикорневого объема. Насадка для сушки всей длины и 2 насадки для красивых локонов. Я специально взяла его брать с собой в дорогу, в путешествие. Компактный и очень легкий, рука не устает. Мощность здесь 1000 Вт, отличный и быстрый суш. Быстрая смена насадок одним движением. И с легкостью делает пляжные локоны даже на длинные тяжелые волосы. А ионизация ухаживает за волосами, сохраняя влагу и структуру волос.